Мои дорогие, если у кого-то из вашей семьи бронхит или сильный кашель, или вот эта вот детская история, когда ребенок ходит один день в сад, а потом 2 недели болеет, то знайте, что это натуральное растительное средство помогает за один день. Оно работает даже круче, чем антибиотики. И средство это исландский мох. Его легко можно найти в аптеках и на маркетплейсах по всему миру. Ну и конечно же, подписывайтесь на мой канал и отправьте это видео всем вашим подружкам.